Хорошо, купила я квартиру в Дубае, а как мне сделать там ремонт? Ну смотри, во-первых, практически все застройщики, они сдают тебе, помимо того, что у тебя готовая квартира с ремонтом, то у тебя еще уже установлена кухня, а как правило и техника в ней тоже установлена, и у тебя готовый санузел. То есть, естественно, есть вся электрика, стоят двери, напольные покрытия и так далее. По сути, все, что тебе остается, это только замобилировать дополнительно квартиру, ну то есть спальню, диваны, кресла и так далее. Но также есть множество застройщиков, которые сдают тебе уже полностью готовую мебелированную квартиру. То есть все, что тебе необходимо, это только зайти со своими любимыми тапочками в полностью подготовленную квартиру.